СМЕХ Три, два, один, телепортация! Три, два, один, телепортация! Три, два, один, телепортация! punwa <laughs> <laughs> <s> <laughs> <laughs>

Кто мне сейчас поможет тапнуть? <laughs> Отлично. <смех> назад. Вы увидели падение назад. Сейчас меняется задача. Я стою. Тоже. Пистолетом и стреляет мне хлоп, но у меня задача попасть лицом вниз. Да, я кину головой в шнур, Отлично. Готово? Это, кстати, моя самая любимая падение. Я постучаю немножко с тобой. Сделала людинку атаку, не зашел. Это я еще даже денег не одолжил. Сейчас падение в основном девушкам понравится. Представляем. Сейчас ты мне поможешь. Нет, так близко не надо Представляем, вы прибегаете домой, потому что знаете, что сейчас вам должны подарить 16 iPhone. Запоминай слова. А он такой смотрит. Что ты смотришь? Нету айфона. И как этого поганца наказать? Правильно? Надо же как-то наказать. Он же ж обещал и нет. Да, девчонки, если что, я потом научу вас этому падению. Готовы? Что ты смотришь? Нету айфона. Надо же наказать, да? Хорошо. Вы сейчас увидели именно обычное начальное падение, которое должен знать начинающий каскадер. Но каскадер это не только тот человек, который прибежал, упал, либо стоит, упал и прочее. Мы должны еще в воздухе работать по акробатике. Вот так стоим на земле. Кто мне сейчас поможет тапнуть? Давай с тебя начнем. Эээ, да, где-то так. Как ты это сделаешь? Ап. Yeah. Yeah. Отлично. So if... Здесь смотрим. So if... Либо я стою, либо so на шагу. Меня что-то if... бьет по so if... что затылку. Кувалдой. А либо это идет взрывная волна. Я уже должен по акробатике дальше работать. Готово? Еще раз. Три, два, один. Ночи. Молодец. Вы увидели падение э, вперед. Но бывает, когда приезжаю на съемочную площадку говорят, зема дорогой, это вчерашний день. Дай нам, пожалуйста, украинского джакичана. Бывает и такое, поверьте. Особенно было недавно на съемках, знаете, есть сериал этот, смотрите, я покажу. Я ж там все трюки ставил. Да. И было, когда актера не было, работать не с кем. Я матерюсь, режиссер матерится. Он говорит, слушай, Зем, ну пускай по яйцам ударят. Почему и нет? А ну, оператор? Ну, короче, выкрутились кто мне сейчас поможет? Кто? Да, я ее тренирую как раз. Поможешь. Становись. Мы видели падение вперед. Но когда хотят именно украинского джакичана, будет почти то же самое, но падение назад. Как ты это сделаешь? Отлично. С первого дубля. Обожаю работать с профессионалами. Еще раз говорю, снимать нужно, выкладывать можно. Мы снимаем справу не с палочками, а таким способом. У вас будет трошки меньше ситуации. Выбирайте, синий или зеленый. Друзья, ну и напоследок. А, хотя... Кто хочет поучаствовать немножко в экшене? Кто еще не работает? Поучаствуешь? Поехали. Есть такая вещь на съемках, называется перекрытие. То бишь, это когда стоит актер и камера либо за тем чем, либо за тем И нужно перекрыть удар. Ну, умеешь более-менее, да, работать? Вот. То лишь, 3, э, 2, давай, чтобы ребята поехали. понимали. Супер. Последний у нас Чем проходим, он вариант. Ладно. Цель вариант. То лишь, у нас идет драка. Е и нанеси лизница. мне удар, пожалуйста, от бедра к плечу. Окей. Okay. Еще. Червоники. Отлично. Готовы? Самый тільки кинги, трошки більше. Готові? Готовы? Супер! Давайте еще... пару э, да? разів да. для закріплення. Саме головне, Давайте.. Давайте... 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 Давайте.. Давайте... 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 Давайте. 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 Давайте.

Если б не посох, не спал, <связывая> Но я на гаду. Если б не посох, не спал, Раз.

Так, так, чекаємо, нам виконувати квест. А вибрати, до кого б ви хотіли належати, Там, до людей чи до гномів, наприклад, чи до хобіців. Як вам приємно? Я <свес> тут <свес> <свес>